Приветствуем тех, кто смотрит канал Тесма. В этом коротком видеоролике хотим рассказать о принципе работы стандартного масляного фильтра типа Spin-On. На примере модели фильтра Wix Filters WL7117 мы покажем устройство и основной принцип работы данного фильтра. Фильтр состоит из таких частей верхняя крышка, в котором есть резьба, входные отверстия и выходное отверстие. Клапан в виде резинового кольца. Дренажный клапан. Собственно, сам фильтроэлемент. Пружина. Корпус. Корпус завальцовывается с верхней крышкой по всему периметру корпуса. Здесь имеется уплотнитель зеленого цвета, который исключает возможность протекания в месте завальцовки. Также в крышке имеется уплотнительное кольцо, которое позволяет достаточно плотно прижать фильтр в посадочной площадке на двигателе или на фильтре основной части его. Как работает фильтр? Масляный насос давит поток масла через отверстие в крышке. Масло попадает во внутрь фильтра. Общая площадь этих отверстий равняется суммарной площади выходного отверстия. Как это работает? Масло, попадая снаружи фильтра Омывает фильтр, попадая через шторки специальной бумаги, расположена в фильтр определенным образом, фильтруется вовнутрь и через это отверстие выводится за пределы фильтра. Так постоянно происходит двигатели, но... В момент пуска двигателя, когда двигатель холодный, может случиться так, что вязкость масла будет достаточно, достаточно высокой. Или в тот момент, когда фильтр уже загрязнился, бумага не способна пропустить нужное количество масла. Вот для этих целей в фильтре установлен байпасный клапан, который позволяет исключить фильтрацию, но не дать двигателю голодать и будет двигатель будет всегда смазан пусть э, не очищены маслом но масло все равно будет достать достигать до всех точек смазки вот таким вот образом это собирается все устанавливается и завальцовывается. Фильтры VIX достаточно надежные фильтры. Рекомендуем их к применению. Покупайте эти фильтры в интернет-магазине shoptesma.com.ua Спасибо, что смотрите нас. На нашем канале Тест мы всегда рассказываем интересные вещи о материалах и узлах, связанных с автомобилями и их применением.